на веки слава. Слава Благодарность Господу, что мы собрались здесь. Сегодня у нас, как я уже говорил, да, будем иметь причастие к телу и крови Иисуса Христа. И Слово Божье нам говорит, чтобы нам быть достойными. Достойными причастниками к телу и крови Иисуса Христа. А как мы можем быть достойными? Делать, чтобы быть достойными причастниками, вот, иметь часть в Иисусе Христе. Что мы можем сделать? Что нам надо? Веру, молиться, веру, да? Да, все на своем месте, правильно. Но, но дело в том, что, чтобы мы что-то могли сделать такой, чтобы Бог сказал, да, ты достоин меня, то такого нет. Мы можем только сказать, Боже, прости. Это единственное, что мы можем сделать. Мы можем покаяться и сказать, Боже, прости нас, прости. Мы грешные люди, будь милостив к нам. И это делает нас достойными причастия к телу и крови Иисуса Христа. Наше покаяние. Слава Богу не надо платить больших денег, знаете, там или в очередях стоять где-то. Нет. Уже все сделано за нас. Заплачена большая цена. Наш Господь был распят, был прибит ко Христу за наши грехи и страдания, за наши беззакония. Он страдал. Слава нашему Богу. И мы просто по вере, как я сегодня говорил, за веру, Просто повери в то, что Господь умер за мой грех, я получаю спасение. Как преступник на кресте, помните, вот, два преступника висело на кресте, да, Иисус и два преступника. И вот, вот этот мир, он делится на этих двух преступников, на двух разбойников. Один отвергал Христа, да, издевался, даже вися на кресте, он продолжал издеваться и говорить. А вот если ты сын Божий, сойди с Христа и там, Ну, такой, знаете, с издевкой А второй Осудил, во-первых, себя И говорит, что ты делаешь Мы достойны наказания Мы заслужили, мы грешники А этот праведник Он говорит, Господа, это Господь Этот праведник ничего плохого не сделал И обращается к Господу и говорит, Помяни меня в царстве И Сразу же получил ответ Сразу просто по вере. Он покаялся, осудил себя, он говорит, я достойно вешу, я заслужил это. Если мы себя не судим, нас будет судить Бог. Так говорит Слово Божье. Если мы осуждаем себя, то мы оправданы перед Богом. Мы говорим, Боже, я грешный, я виноват, прости. И Господь, знаете, написано, если мы бываем неверные, Бог остается верен слову своему, а мы бываем неверны. Ну так, такие мы вот, да? Ну, я, я думаю, дня нет, чтобы мы не согрешали, да? Но, ну не получается. Язык мой враг, брат. Да? Языком это самое большее, что мы делаем шкоды себе. Это нашим языком. Неудержимое зло написано. Язык неудержимое зло. Насколько все, серьезно. Носим его. Написано, он воспаляет вокруг себя круг жизни. О как. Такой маленький член, насколько делает вреда и шкоды, да. И прежде всего для нас. Да? Смотрите, вот в 31-м псалме Давид говорит такие слова. Блажен, кому отпущены беззакония и чьи грехи покрыты. Блажен человек, кому, которому Господь не вменит греха и в чьем духе нет лукавства. Вот смотрите, Давид жил во время закона. Давид жил во время закона. Был закон, который надо было исполнять. Был закон там, жертвоприношения и тому подобные вещи, да. То есть заслуживали э, милость от Бога своими ну, хождениями вот, уставами, законами. Вот, ты должен исполнять обряды там всякие. Вот, вот таким путем. А Давид говорит вообще непонятным, как это, блажен человек, которому Господь не вменит греха. Как это? Да нет, исполняй закон, и тогда тебе не будет греха, заслужи, как было до Христа. А Давид, будучи пророком, получая откровение от Бога, он говорит, благословен человек, которому Господь не вменит греха. И в чьем духе нет лукавства. Лукавство это самый такой, знаете, порок, который... Вот, вот, вот он нас делает нехорошим. Вот. Почему? Потому что мы стараемся с одним человеком, у нас лицеприятие есть, да? Это уже лукавство, да? Мы с одним человеком, помните, я когда-то рассказывал, вот как мы, простой пример, мне когда-то вот открылось тогда, надо тебе время узнать. Ты смотришь, на остановке стоит, да? смотришь на человека, ты его оцениваешь сразу, внешность, и с таким вот уже... По его внешности обращаешься к человеку. Одному ты скажешь, если он солидно одет, не подскажете ли, который час, ну как-то так, да? А другой стоит такой обычный парень, там, сколько времени подскажите? Ну, как-то уже отношения. Мы уже оценили по внешности и уже, уже и точно так же и ведемся. А куда ты, Андрюша?